Последние 5 лет все больше применения находит шлифовка срубов с помощью пескоструйного аппарата. В нашей компании такая шлифовка называется абразивно-струйной. Как и у всякой технологии, конечно же, есть у нее свои плюсы и минусы, и сегодня об этом поговорим. Начнем с минусов. Первый минус – это что не все так просто. То есть не просто взять пескоструйный аппарат и начать им шлифовать древесину. Дело в том, что пескоструйные аппараты, они созданы для очистки металла, бетона, кирпича. Конечно же, у древесины своя твердость, свое строение волокон. Поэтому для того, чтобы правильно подготовить древесину, нужна правильная настройка аппарата, которая включает в себя, допустим, настройки по размеру сопла, определенные фитинги, правильно подобрать пропорцию песка и воздуха, правильно подобрать вид и фракцию песка. Ну и, конечно же, очень важен именно опыт человека, который выполняет данную шлифовку. Потому что цель любой шлифовки – это подготовка под покраску. И человек, который выполняет данную шлифовку, он должен знать, до какого качества ему нужно подготовить, для того, чтобы потом все качественно покрасить. А последствия так называемой чистки обычным пескоструйным аппаратом можно видеть на заднем фоне. Конечно же, это разорванные волокна древесины. Настоящая пескоструйная шлифовка по дереву, она делает это очень деликатно и бережно. Второй минус. Эта шлифовка не совсем выгодна на маленьких объемах. Я бы сказала, например, площадь по стенам до 100 квадратных метров гораздо проще отшлифовать обычным традиционным методом, теми же болгарками или вибрационными машинами. Допустим, у вас объект шлифовки по стенам 80 квадратных метров, а удаленность от МКАДа около 200 километров. Что такое шлифовка, допустим, болгарками или вибрационными машинами? Это два человека приезжают с болгарками, вибрационками на легковом автомобиле и начинают шлифовать. Что такое шлифовка такого же объема, только абразивно-струйным или пескоструйным методом? Это использование спецтехники. Для того, чтобы привести песок, используется кран-манипулятор. Песок приезжает вот в таких вот мешках, называются они биг-бэги. Для того, чтобы перевести пескоструйное оборудование, опять же используется манипулятор или газель. Поэтому, если посчитать по нашим ценам, шлифовка 80 квадратов это примерно 30 тысяч рублей, а доставка до 200 километров от МКАДа на этот объем песка и оборудования будет где-то в 16 тысяч рублей. То есть чуть больше, чем половина самой шлифовки. За квадратный метр уже получается не 377 рублей, а 575 рублей на вот такой объем при такой удаленности. Третий минус в том, что пескоструйная шлифовка не убирает неровности бревна. Следы от фрезы, шагрень, чьи-то там косяки, допустим, от предыдущих шлифовок, да, порезы. Вот это все, это не убирается пескоструйной шлифовкой. Конечно же, сам эффект мини-броширования, который дает пескоструйная шлифовка, он данные неровности визуально разгладит, так скажем, уберет визуально. Но здесь очень зависит от того, какое качество бревна вы хотите получить. Если вы хотите, чтобы все было в идеале, то сначала, конечно же, вот в нашей компании мы сначала делаем ручную обработку, используя те же болгарки и вибрационки, а потом уже только используем пескоструйную обработку, потому что только пескоструйной обработкой все эти неровности не убираются. Четвертый минус – это большое количество пыли. Но пыль, она идет и от болгарок. Если, допустим, речь идет о фасаде, то уж лучше, я так считаю, 1-2 дня попылить пескоструем, чем около недели-двух жужжать там болгарками и тоже пылить. Но когда речь идет о внутрянке, то самое идеальное время для пескоструйной шлифовки – это та стадия, когда еще нет ни предчистовой, ни черновой отделки внутри, когда, грубо говоря, одни балки перекрытия. Дома же, где, допустим, уже сделана отделка, для того, чтобы пескоструем там отшлифовать стены, придется очень тщательно все готовить, да, выносить всю мебель, выносить там, закрывать люстры, розетки, полы, потолки. В общем, очень много подготовительных работ. И мы такие объекты выполняли, но у них площадь внутренняя по квадратам стен, она была высокая, и вот эти подготовительные работы очень мощные. Они стоили того, чтобы их делать ради того, чтобы потом все быстро отшлифовать.
Если, допустим, объем внутри там по стенам около 200 квадратных метров и внутри у вас уже сделана отделка, то, наверное, как бы, ну, не совсем целесообразно заниматься вот этой всей подготовкой ради одного дня, в принципе, шлифовки, потом пескоструем. Теперь о плюсах. Первый несомненный плюс – это, конечно же, скорость. В нашей компании неокрашенное бревно, пескоструйная обработка до 200 метров квадратных стены в день. На окрашенное бревно, ну, ориентировочно до 100 квадратов, там в зависимости от того, как плотно сидит краска. Это очень быстро, это не сравнится ни с болгаркой, ни с вибрационкой, ни с какими-то другими методами шлифовки. Пескоструйная шлифовка не измеряется в количестве проходов, все делается за один раз. У многих возникает вопрос, куда потом девать весь песок, что он забивается во все щели, дыры. На самом деле после пескоструйной шлифовки идет метод обратного вдува, это когда воздух под давлением, под сильным, выдувает изо всех щелей весь песок. Если, допустим, там 3-4 песчинки и попало куда-то, то в этом нет ничего страшного. Песок является экологически чистым материалом, в конце концов. При самой шлифовке расстилаются обычно полога, и весь песок падает на полога вниз. Потом это все собирается и также аккуратно складывается в мешки в бигбэге. Второй несомненный плюс, ради чего мы вообще это и начинали в 2014 году, пескоструйная шлифовка очень хорошо открывает поры древесины и способствует глубокому запитыванию материалов. Летящий перпендикулярно песок к поверхности древесины точечно открывает поры дерева и увеличивает впитываемость краски в разы. Ни одна традиционная шлифовка не дает такую впитываемость, как при пескоструйной обработке. Конечно же, вы должны понимать, что чем глубже впитался материал в вашу древесину, тем долговечнее будет защита. Также, если речь идет о пленочных материалах, допустим, об укрывистых, о лазурях, то пескоструйная подготовка, она обеспечивает очень хорошее сцепление данных материалов, также влияющее на долговечность покрытия. Третий очень большой плюс – это то, что пескоструйной шлифовкой можно отшлифовать в любых труднодоступных местах. Углы, закоулки, вот эти места в косых эркерах, примыкания, фаски, вплоть до резных деталей каких-то, элементы ограждения или что-то. И это, конечно же, кайф. Четвертый плюс – это эффект броширования. Ну, для кого-то плюс, для кого-то минус. Для меня лично это плюс, потому что броширование выглядит обалденно. Причем глубину его можно регулировать. Броширование – это вот выделение вот этого текстуры красивого рисунка древесины. Потом при правильной его покраске это выглядит как изделие, как произведение искусства, я бы сказала, созданное, в принципе, самой природой, потому что это природный рисунок у древесины, просто он подчеркивается. Глубину этого броширования его можно регулировать, можно сделать глубже, можно сделать меньше. На новых срубах, допустим, которые не крашеные, когда клиент говорит, я вот не хочу броширования, хочу все гладко, у нас есть настройка оборудования так, чтобы сделать вообще пескоструйную шлифовку без броширования. Пятым плюсом я бы отметила, что пескоструйная шлифовка идеальна для домов уже с выполненной герметизацией, с теплым швом, потому что снять старое покрытие и подлезть, так скажем, ровненько ко шву, не задев его, сделать это болгарками очень проблематично. Пескоструйная шлифовка, она правильно настроена, пескоструйная шлифовка, она убирает старую краску, не травмируя теплый шов. Поэтому для герметизированных домов данный вид шлифовки, я считаю, он идеальный. Шестой плюс – это то, что оборудование работает автономно. Особенно на больших объемах, представьте, приехало там 5 человек с болгарками, все включили ее в сеть и начали шлифовать. Какая нагрузка создается на вашу электросеть, какие счета по электричеству вы потом получаете. При пескоструйной шлифовке дизель, на котором работает оборудование, он включен, как правило, включен в цену этой шлифовки, и поэтому ваше электричество, оно тут не расходуется. На наших объектах электричество идет максимум на шлифовку
торцов, это шлифуется именно болгарками, а не пескоструем, торцы бревна, и для хозяйственных нужд мастеров. Теперь о разнице результата после традиционной шлифовки и пескоструйной. В случае пескоструя вы никогда не получите идеально гладко заполированную поверхность, и некоторых это смущает. Но смущает только от незнания того, что в заполированную поверхность ничего не впитывается потом из лакокрасочных материалов, и происходит, кроме того, плохая адгезия, допустим, для пленочных материалов. От полировки при шлифовке для подготовки основания ничего хорошего не бывает. Вся полировка, когда придаются именно тактильные ощущения для того, чтобы не было ворсы дерева, чтобы все гладенько было, как вы любите. Это все достигается только при покраске с помощью межслойных шлифовок, полировок. Для многих поверхностных материалов, обратите внимание, рекомендуют финишное зерно шлифовки до 150. Потом вы на это заполированное бревно накладываете краску там или лазурь или что-то, и оно ложится в тонкую пленку, снижая расход материала. Так легче продать эту краску продавцам. Здесь же ситуация прямо противоположная. Сэкономить на краске, используя пескоструйную подготовку, не получится, потому что, используя вы краски пропитки, они будут очень усиленно впитываться. Используете вы поверхностные материалы, для их сцепления больше уйдет этой краски. Я не отнесла это в минус, вот этот увеличенный расход по лакокрасочным материалам, потому что это несомненный плюс в долговечности будущего покрытия. Подытожим, 4 минуса. Первый. Все не так просто. Для того, чтобы шлифовать древесину, нужна правильная настройка оборудования. Второе. Эта шлифовка не совсем выгодна на маленьких объемах. Третье. Пескоструйная подготовка не убирает неровности бревна. Четвертое. Большое количество пыли. Дома уже выполнены внутренней отделкой, от пескоструить не так легко. Далее плюсы. Первый – это скорость, огромная скорость по сравнению с теми же болгарками. Второй плюс – это обеспечение сумасшедшей впитываемости покрасочных материалов. Третий несомненный плюс – нет преград в труднодоступных местах. Четвертый плюс – это эффект броширования, это очень красиво смотрится. Пятый плюс – идеальный вид шлифовки на домах с выполненной герметизацией и теплым швом. И шестой плюс – это то, что все оборудование работает автономно на дизеле, который, как правило, входит в цену шлифовки. В заключение небольшой видеоряд работ абразивно-струйной шлифовки и покраски компании Рекидон.